Приветствуем вас, дорогие зрители и подписчики. Перед просмотром хотелось бы попросить, чтобы вы подписались на наш канал и поставили лайк под этим роликом, ведь мы стараемся только для вас. Испорченный уплотнитель рано или поздно приведет к нарушениям работы холодильника. Новый уплотнитель продлит срок службы вашей техники, а мы изготовим новый уплотнитель для двери любого холодильника. Вот я его открыл, получается, вот снизу петля и сверху петля стоит. Вот, то есть я его замеряю. Вот у меня 20. Так плохо видно.